А сейчас я вам предлагаю прервать представление поп-роковых альбомов Пола Маккартни, чтобы обратить ваше внимание на отдельную группу альбомов, выпущенных Полом Маккартни. Это альбомы с классической музыкой. Да, не все любители песен Битлз и Маккартни знают о том, что Пол Маккартни выпускал альбомы с классической музыкой. А если и знают об этом, то не знают какие-то альбомы, когда они выходили, что они в себе содержат. Вот это мы сейчас рассмотрим. Из 5 альбомов, выпущенных Полом Маккартни, 5 альбомов с классической музыкой, в моей коллекции есть 3. Я несколько раз пытался заставить себя купить первый такой альбом, выпущенный сэром Полом Маккартни в 1991 году. Он называется «Ливерпульская оратория Пола Маккартни». Эта работа была написана Маккартни по заказу Королевского филармонического оркестра Ливерпуля во знаменование его 150-летия. Я слушал эту запись не один раз. В конце концов, я признался самому себе, что я насильно заставляю себя это слушать. И если я куплю этот альбом, то только для полки. И слушать его никогда не буду. Мои скромные знания английского не позволяют оценить эту работу по достоинству. В общем, эту работу Маккартни я не купил. Но вот второй альбом с классической музыкой сэра Пола Маккартни я таки купил для своей коллекции. Это был альбом, выпущенный в 1997 году. Альбом называется «Standing Stone» – «Стоящий камень». В основном этот альбом выходил на CD. Был только один выпуск на виниле в количестве 2500 штук. Выпуск был осуществлен в Великобритании. Вот этот альбом, а он, кстати, на 2 винилах, и я купил для своей коллекции. Этот альбом на виниле пока не переиздавался. Альбом упакован в коробку, записан на 2 винилах, в комплект входит небольшой буклет. На обложке одна из многих фотографий, сделанных Линдой Маккартни в конце 69-го, начале 70-го годов. Альбом был записан Лондонским симфоническим оркестром из 80 человек и Лондонским симфоническим хором из 120 человек под управлением Лоренса Фостера в студии Эми Эбби Роуд. Во время звукозаписывающих сессий был снят документальный фильм, который потом транслировался на BBC. Структура Standing Stone взята из стихотворения, написанного Маккартни. Альбом Standing Stone – это 75-минутная симфоническая поэма из 4 частей для оркестра и хора, которая рассказывает нам о том, как мог задаваться вопросом о происхождении жизни и тайне бытия кельтский человек. Это музыкальное произведение по большей части звучит довольно мрачно, но и здесь Маккартни также остается эффективным мелодистом. И это важное качество как в поп-музыке, так и в классической. Альбом Standing Stone создает последовательность и ярких звуковых атмосфер, но это больше похоже на прекрасный саундтрек к фильму, саундтрек, нуждающийся в визуальных эффектах для понимания полной картины происходящего. Знатоки классической музыки утверждают, что это не классическая музыка, а поп-музыка в классическом обличье. Впервые в своей карьере Маккартни использовал персональный компьютер и программное обеспечение для сочинения музыки. В работе над этим альбомом Полу помогала консультативная группа по редакционной работе, состоящая из опытных композиторов Ричарда Родни Беннета, Джона Харла и Дэвида Мэтьюза. Дело в том, что Маккартни музыкального образования не получал, и его познания в нотной грамоте недостаточны для работы со сложными произведениями. Компьютерная партитура Маккартни была передана музыканту, который очистил ее и передал композитору Ричарду Родни Беннету и другим членам консультативной группы, которые подготовили окончательную версию. Композитор Ричард Родни Беннет вспоминал об этой работе Пола, рассказывая, что у Маккартни нет техники развития музыки, какая должна быть у композитора-симфониста. Этому нужно учиться лет 30. То, что делает Пол, это нечто совершенно другое. Любой, кто захочет послушать это произведение, ожидая, что это будет симфоническая смесь поп-мелодий, будет очень удивлен. Нельзя сказать, что разочарован. В том, что сделал Пол, есть своего рода магия. Хотя в том, что мы слышим, есть стилизация классических клише.
барабанные штормы, морские арпеджио, пасторальные гобои, радужные арфы и благоговейные бессловесные хоралы. Мы определенно слышим здесь отрывки из произведений представителя музыкального импрессионизма Мориса Равеля, британских композиторов Фредерика Делиуса и Густава Холста. Музыкальные идеи Маккартни представлены без эффективного сплетения и развития. Пытаясь проиллюстрировать каждый образ в своем повествовании, Пол Маккартни написал партитуру, которая перескакивает от одного эпизода к другому, практически не развиваясь. На альбоме только финальная часть содержит исполняемый хором текст в традициях тональных стихотворений Штрауса. Текст стихотворения Маккартни иллюстрирует драматическую программу, рассказывая о древнем мореплавателе, который поселяется среди кельтов, отражает агрессию соседнего племени, женится на пастушке и живет долго и счастливо. Тем не менее, в общем все звучит красиво, хорошо сыграно и прекрасно записано. Внимание любителей классики этот альбом вряд ли привлечет, это не музыка на века, но ее будет приятно послушать холодным зимним вечером, удобно устроившись на кресле. Премьера Standing Stone состоялась 14 октября 1997 года в Королевском Альберт-Холле. Я люблю классическую музыку, но произведения далеко не всех известнейших композиторов. Этот альбом сэра Пола, как для известнейшего композитора рок и поп-музыки, слушается с интересом. С этим альбомом у меня вышла одна интересная история. Я этот альбом покупал в Украине. Я редко покупаю альбомы в Украине по причине того, что у нас здесь в Украине альбомы гораздо дороже, нежели в Европе или США. И вот я нахожу экземпляр этого альбома у одного продавца здесь в Украине. Я, конечно, обрадовался, а он еще оказался запечатанный оригинал. Я с удовольствием покупаю этот экземпляр, распечатываю, приношу домой, распечатаю его, смотрю, а там обе пластинки, которые входят в комплект, обе пластинки и выеденный, буквально в смысле, выеденный пластик плесенью. Я такой, честно говоря, видел это единственный раз, больше я такого никогда не видел. И проигрывать этот альбом было невозможно. Я сообщил об этом продавцу, и нужно сказать, что продавец повел себя очень благородно. Дело в том, что вы знаете, что очень многие, кто продают запечатанный винил, продают его с такой формулировкой. Продается как есть. Если вы скрываете альбом, то и там обнаружатся какие-то проблемы, это ваши проблемы, потому что продавец об этом не знал, он не является производителем винила, вы купили запечатанный экземпляр, и так как альбому уже там немало лет, производителю вы предъявить претензий не можете. И представьте мое состояние, купить довольно-таки дорогой альбом, и вот с таким вот недостатком, изъеденный весь плесенью. Но продавец этого альбома мне пошел навстречу, у него был второй экземпляр такого альбома в состоянии Near Mint. И он мне поменял испорченный вариант на второй отличный вариант, который я сейчас держу в руках. Его можно прекрасно проигрывать, он в очень хорошем состоянии. Вы при желании можете купить оригинал этого альбома и сегодня на Discogs. Этот альбом на Discogs продается от 130 до 300 с чем-то там евро. И в данный момент в продаже на Discogs есть около 10 экземпляров этого альбома. Свой третий альбом с классической музыкой Пол Маккартни выпустил в 1999 году. Альбом назывался Working Classical – рабочая классика. Переиздания этого альбома не было, то есть существует только один выпуск на виниле. Мой экземпляр – это оригинал, он был выпущен в Великобритании на 2 винилах. Здесь 3 трека записаны в исполнении Лондонского симфонического оркестра. Эти треки продолжительностью по 10-12 минут. А остальные 11 треков мелодично исполнены квартетом Ломамар. Концепция этого альбома была в том, чтобы записать уже существующие, а в некоторых случаях и очень известные песни Маккартни в оркестровом контексте. Это попытка перенести рок-песни в жанр классической музыки. Выбранные песни в основном были записаны для покойной жены Маккартни. Альбом наполнен задумчивым и печальным настроением, соответствующим скорби сэра Пола, связанные со смертью его жены Линды. Это второй альбом Маккартни после того, как он овдовел. Альбом состоит в основном из музыки, написанной до трагедии, но излагается здесь в контексте произошедшей личной трагедии и демонстрирует возвращение композитора к работе. Оркестровыми аранжировками занимались именитые музыканты.
Название альбома, как утверждается, это обыгрывание словосочетания «рабочий класс». Маккартни ведь из рабочего города Ливерпуля. Этот альбом был более широко принят и публикой, и критиками, чем его предыдущий классический альбом. Я люблю этот альбом. Сейчас этот альбом можно купить на Discogs по цене примерно от 150 до 400 евро. Четвертый альбом с классической музыкой под названием Ecce Cormeum Пол Маккартни выпустил в 2006 году. Это оратория в 4 частях, поставленная Джоном Фрейзером. Написана она на латыни и английском языке, предназначенная для исполнения оркестром и хором мальчиков и взрослых. Ecce Cormeum Маккартни создавал в течение 8 лет. Произведение представляет собой элегию Линди Маккартни. Из-за смерти Линды выпуск был задержан и в конечном итоге представлен в Шелдонианском театре в Оксфорде в ноябре 2001 года. Альбом Ecce Cormeum был записан в студии Abbey Road в 2006 году. Альбом достиг 2-го места в чарте Top Classical Albums в США. Это единственный классический альбом Маккартни, не выпущенный на виниле, поэтому этот альбом я и не купил. Свой последний, 5-й альбом с классической музыкой Пол Маккартни выпустил в 2011 году. Альбом назывался Ocean's Kingdom. Этот альбом выходил и на CD, и на виниле. В моей коллекции этот альбом представлен все еще запечатанным оригиналом, выпущенным в Евросоюзе. На альбоме 4 длинных трека в исполнении лондонского классического оркестра под управлением Джона Уилсона с эффективной оркестровкой соратника Маккартни Эндрю Котти. В целом это произведение – это партитура одноименного балета, поставленного по заказу Нью-Йоркского городского балета. История этого балета о любви, происходящей в 2 фантастических мирах – чистом океанском царстве и земном царстве с его злодеями, угрожающими подводному образу жизни. По словам Маккартни, любовь случается, когда земля встречается с водой, и вам придется посмотреть, справится ли эта пара. Пол Маккартни написал и сценарий к этому балету. Здесь история любви принцессы океанского царства Анараты и земного принца Стоуна. Когда состоялась премьера балета в Нью-Йорке, музыкальные критики и пресса весьма негативно отзывались об этом балете. Писали, что и сценарий примитивный, и хореография плохая, а хореографию, кстати, поставил господин Мартинс, главный балетмейстер труппы с 1983 года. Писали, что и костюмы нехороши, шаблонные и навязчивые. Отмечу, сценические костюмы для постановки создала модельер и дизайнер Стелла Маккартни, дочь сэра Пола. Отзывы о музыке были более сдержанными. Критики понимали, что это первая работа композитора Маккартни в жанре балетной партитуры. Написание балета сопряжено с рядом проблем, поскольку композитор должен отразить как сценический сюжет, так и эмоциональное состояние персонажей, не прибегая к диалогам или пению. Многие критики считали, что музыка заслуживает 2-го шанса на сцене с лучшей хореографией. Хотя критики все-таки отругали Маккартни за отсутствие в Ocean's Kingdom запоминающейся и захватывающей мелодии. Некоторые утверждают, что если поменять фамилию автора на другую, малоизвестную, то эта музыка вообще не привлечет чьего-либо внимания. Но мне, как неискушенному любителю классики с примитивным восприятием, все понравилось. В обзоре New York Times написали: произведение Ocean's Kingdom не является оскорбительным, оно просто безобидное, легко забывающееся, пресное, плоское и порой некомпетентное. Как написали в обзоре этой работы сэра Пола The Guardian, только самый ярый поклонник Пола Маккартни захотел бы добавить эту балетную партитуру в свою коллекцию. Ну вот, выходит, по их мнению, что я таки ярый поклонник, хотя таковым себя и не считаю.